Добрый день! Сегодня мы закончили установку камина от фирмы Остов в облицовке ферро. Этот камин выполнен на базе каминной топки 800 серии с подъемным механизмом P3S 800 называется. Стекло здесь фиксируется в любом положении. Топка обладает встроенной задвижкой забора воздуха. Топка это подлого горения. В данном случае футировка выполнена с помощью шамотных кирпичиков. Она наборная, то есть прямо с каждого кирпича не плиты. Я уже рассказывал про топки фирмы Остов и про эту модель конкретно тоже, но вот облицовка ферро мы освещаем в первый раз. Очень, на самом деле, интересное решение. То есть это набор из ряда деталей, которые достаточно легко формируются вокруг остова топки. Действительно быстро. Ну а его такой вид, не знаю, в стиле хай-тек, наверное, очень подходит под некоторые современные интерьеры, даже под многие современные интерьеры. И это гораздо проще, чем формировать вокруг нее какой-то термоизоляционный короб, потом его отделывать какими-то материалами под металл. То есть в плане стилистики, такая интересная модель, есть у них и в белом варианте. В принципе, мне понравилось очень. Все ровно, детали все подогнаны, они не царапаются, краска не стирается. То есть интересно. Конкретно по этому камину, что могу сказать, здесь заказчик приобретал эту топку вместе с облицовкой каких-то, видимо, не совсем ответственных продавцов, возможно, какой-то там субдилера, не знаю. Не пришли ряд комплектующих, и он их так и не смог дожать, чтобы они ему эти комплектующие в итоге выслали. И было принято решение именно заказчиком, то есть я, конечно, настаивал на том, чтобы добиться поставки всех составляющих, но он решил обойтись тем, что есть, и поэтому сделано достаточно кустарно, то есть нет ряда элементов, поэтому в этой топке конкретно есть ряд сложностей. В принципе, мы их решили. Видно, она откуда-то была то ли с шоурума какого-то, то ли там просто с витриной. У нее там немножко перекошена дверца, возможно, по скидке купил, не знаю. Но в целом все постарались, сделали, подогнали, все вроде нормально. Здесь от топки уходит крашеный дымоход, он также уходит крашеный и наверх. На чердаке сделаны отводящие элементы, чтобы обойти стропильные балки. И над кровлей уже участок дымохода выкрашен в цвет кровельного покрытия. То есть здесь он идет черный, на кровле он уже серый. Топка это тяжелая, поэтому ставится она на фундаментальную опору. Здесь под полом был залит фундамент на высоте примерно 40 сантиметров от уровня пола. Пол неровный, не в уровень. Топку надо было ставить на четкую горизонтальную поверхность, поэтому мы подняли этот фундамент, вложили плитку, сделали себе ровный горизонт и уже только потом ставили топку. За счет того, что пол уходит, то есть здесь получился разброс по высоте, то есть в этом углу расстояние меньше, чем в этом. Каким-то наличником это потом все равно обыграется, все-таки дом деревянный, тут много подвижек различных. Собственно,